Дорогие родители, сегодня мы хотим поговорить о детском кашле. Кашель – это вообще рефлекторная реакция, направленная на очищение дыхательных путей. Характер кашля может быть сухой кашель и продуктивный влажный кашель. Самой частой причиной, конечно, кашля является острые респираторные заболевания и патология верхних и нижних дыхательных путей. Если у ребенка, ларингит, ларинготрахеит, чаще всего сухой кашель. При простом бронхите и при обструктивном бронхите по сухому типу. А если у ребенка много секрета накопилось, если ребенок сам паратрофик, это если у ребенка лимфатическая аномалия конституции и у него лишний вес, у них может быть влажный кашель. И если этот кашель сопровождается с повышенной температурой, и если это длится более 3 суток, нам надо исключить бактериальные инфекции. Чаще всего пневмококк. Потом идет стафилококки, реже стрептококки, клепсиелезные пневмонии. Может быть пневмонии, вызванные, особенно у детей раннего возраста, такими внутриклеточными, микоплазма. Чисто вирусно-бактериальные пневмонии, конечно, они поддаются лечению, хорошо они идут. Стафилококковые пневмонии чаще всего носят очагово-сливной характер. Может даже полностью легкое быть воспаление целиком. И стафилококк выделяет очень много токсических веществ. В таких случаях, конечно, мы обследуем детей, назначаем общий анализ крови, назначаем рентгенографию органов грудной клетки. Это чисто мы говорим о кашле при патологии дыхательных путей. Очень часто у детей кашель может быть аллергического характера. Мы знаем, что аллергия бывает в 3 проявлениях. Это респираторная аллергия, кожная аллергия и желудочно-кишечная аллергия. А если у ребенка, допустим, жидкий стул и кашель, это может быть аллергия на белок коровьего молока в виде жидкого стула и кашля. Аллергический кашель, конечно, он имеет затяжной характер, более 3 недель, при этом температуры не бывает, самочувствие ребенка особо не страдает, и чаще всего аллергический кашель бывает по типу ларингитного кашля, грубый кашель, лающий кашель. Может быть кашель на фоне глистов, особенно аскариды. Они личиночную стадию развития, личинка через кишечную стенку, через кровь попадает через вена порта, печень, с печени уже по сосудам, легочным сосудам легкие, и оттуда уже эти личинки попадают в полость рта, и личинки проглатываются, потом получается уже в половозрелой форме аскарид. Эта личиночная стадия тоже может протекать с кашлем, может быть и эозинофильный инфильтрат в легких. Поэтому, если длительный кашель, мы должны думать и об аскаридозе. Трихоцефалез, этих круглых листах тоже. Такой кашель может быть и как невроз навязчивых движений. Тикоидный невроз, тики. Иногда приходят такие покашливания. Смотрим, обследуем, и как тикоидное состояние мы отправляем их и на консультации к неврологу. И еще, конечно, особо надо в нашем регионе говорить о характере кашля при коклюше. Сейчас, ввиду того, что все-таки родители ошибочно отказываются от прививок, очень много у нас в республике коклюша тоже. 3 с лишним месяца они кашляют. Там кашель такой приступообразный, каскадный кашель. Высовывается язык, синюшность появляется. При этом выделяется густая тягучая мокрота, малопродуктивный такой тяжелый кашель, особенно по ночам. Если такой кашель, конечно, мы обследуем в плане коклюша. Если кашель связан с тем, что ребенок играл, например, с фасолью, с мелкими монетами, с мелкими игрушечными частичками, и при этом у ребенка появляется приступообразный кашель, тогда, конечно, нужно думать об инородном теле дыхательных путей. Родители должны быть обучены приемам и немедленно скорую помощь, конечно, и в больницу. Еще раз хочу обратиться к родителям. Прием множеств сиропов вызывает аллергизацию ребенка. Поэтому самолечением не занимайтесь.
Надо выяснить причину кашля и провести уже этиопатогенетическое лечение, то есть воздействовать на этиологический фактор. Причин кашля много. Нельзя заниматься самолечением. Еще раз говорю, что надо лечить правильно.